Всем привет. Короче, машина сегодня перебывается. Лето пришло. Вот резину подогнали. Спасибо западным ребятам. А особенно это, наверное, Диманам. Короче, спасибо Диманам. Благодаря ним у меня есть летняя резина. Спасибо вам большое. Суть в чем? У меня все равно получается, на кочках есть гремит подвеска. Задняя причем. Вот. Причина элементарная. Самое элементарное, что может стучать в подвеске, еще, кстати, вот многие задают вопрос. Это элементарно все. Вот он. Суппорт. Болтается суппорт. Вот. Так что вот такая фигня. Это я сейчас обслужу, потом привезут диски разобранные. И как раз будем разбирать. Так, все, разобрал суппорт. Люфтит. Что это? Короче, сейчас смазку возьму. Термическую для суппортов. Ну, она не совсем для этих направляющих, но она погустее будет. Так, все, нижний палец набил. Сейчас вот уже под верх тоже набил. Вот так вот раз на центр, чтобы туда смазки набить. И палец уже вот, например, вот нижний уже поплотнее. Короче, это все равно временное решение. Короче, надо, получается, сюда надо ставить вверх тоже с резинкой уже палец. Так, все, набил. Это. Вот, ну, есть уже. Он уже особо не гремит. Но люфт все равно хороший у него. Короче, получается, надо все равно эти ремкомплект брать. Все, погнали. Короче, нам привезли диски со снятой резиной. Сейчас, короче, с датчиками будем разбираться. Все классно будет. У меня еще же стоят китайские датчики давления в колесах. Вот у меня. Я вам его сейчас покажу. Вот у меня вот здесь вот стоит. Вот она. Вот. И у меня получается это. Один датчик только работает. Там, скорее всего, проблема либо в батарейках, либо им хана. Так, вот, диски снятые. Все, вот у меня датчики стоят. Тут коррозия. В общем, получается, вот эти дырки это основные у нас идут. Таблетка, по идее. Раз. Ну-ка, там даже распаивать ничего не надо, сейчас посмотрим. Ну да, вот, все классно. Вот она получается. Таблетка. Так, а теперь ее надо как-то оттуда вынуть. Так, батарейку вынул, вот она батарейка. Получается такая вот. Сейчас либо ехать по толщине такую же подбирать, либо две тонких. Короче, тут получается вот такая вот канитель. Вот. Раз, и это аккуратно вытаскивается, у нее тут вот он проводочек. Аккуратно. Итак, сейчас везде извлечем. Сейчас можно заодно протестить это. Так, короче, батарейки я вынул. Получается, вот по вольтажу у нас две дохлых батарейки. Вот это дохлая. Вон, они 3-вольтовые батарейки у нас. Вот, дохлые. Вот, 3 вольта. Вот, 3 вольта. И вот дохлая. Вот. Ну вот батарейка, 3-вольтовая батарейка здесь стоит. Короче, в фикс-прайсе и есть батарейки такие, такого радиуса есть, если мне не изменяет память. Но они в 2 раза тоньше. То бишь, получается, надо 2 батарейки смыкать. Я думаю, хрен с ним, вольтаж-то выдержать должен все равно. Даже если там 3-вольтовые батарейки, если их сомкнуть, получится 6 вольт. Да и хрен с ним. У нас эксперимент. Мы делаем из того, что у нас есть. Что я могу сделать, если ни хрена больше ничего нет? Или в Китай ехать. До Китая быстрее. Ну садись, давай, езжай в Китай. Вот мастер Йода согласен ехать в Китай. Да, подумаешь, 2 бочки бензина и там. Короче, съездили, купили батарейки. Батарейки, получается, тоненькие, по 3 вольта каждая. Получается, сейчас 2 батарейки
Соединяем. По ходу дела будет, короче, 6 вольт. Ну, заодно протестим, выживет или не выживет. В принципе, уже терять нечего. Если сейчас не заработает, значит, тогда буду покупать новые датчики. Сейчас поставлю батарейки, сделаю соединение по этому компьютеру и посмотрим, заработает или не заработает. Замерил батарейки. Получается, по новой батарейке напряжение 3,3 вольта. Вот. А если две батарейки 6,6. Короче, погнали. Либо я сейчас сожгу эти датчики, либо они будут работать. Я безумный. Все, погнали. Сейчас, короче, пару секунд и все будет ясно. Быть или не быть, вот в чем вопрос. Все работает. Датчики работают. Вот так, раз. Вот. Все, колеса лежат. Все. Короче, получается, у нас напряжение, две батарейки выдают 6,6. Все, вот. Все датчики соединились. Все отлично. Вот, хоп. Все датчики работают. Связь с датчиками есть. Это я их разложил по левой и правой. Короче, единственный нюанс у этих датчиков, они китайские. Вот. Написано, вот, например, здесь написано фронт левый, ну это передний левый получается, да, датчик. Но он стоит на правой стороне у меня. Почему? Потому что изначально, когда они пришли из Китая, вот, то бишь все левые датчики, они на самом деле правые. А правые это левые. То бишь надо за этим следить. Короче, это единственный нюанс по китайским датчикам этим. Вот. Но все классно, короче. Получается. Ну если кому интересно, вот у меня солнечная батарея сюда. Я ее сюда вывел, а туда наклеил. То бишь проводок удлинил и туда наклеил. Кому интересно, чтобы мне на торпеде не мешало. Так, все. Получается, осталось нам только протестить на давление. Так. Все, колеса стоят. Оп-оп-оп. Все. Все стоит. Сейчас уже проехался, протестил. По поводу суппорта не гремит, но надо это ставить ремонтные направляющие с двумя резинками. То бишь и верхний палец, и нижний палец с двумя резинками надо ставить. Потому что это сейчас ненадолго, то, что я смазки набил. Вот. Надо, короче, менять. Ну или скобу менять. Так, дальше по датчикам у нас все классно. Вот я сейчас проехался. Хоп. Все, температуру, давление. Ну, давление вот это 2,3. Здесь 2,3, здесь 2,2, 2,2. Вот. Это китайские датчики. Тут вот это вот 0,1 будет играть. Так что вот у кого китайские датчики стоят и они перестают ловить, меняйте просто тупо батарейки и все. Все, короче, все классно. Подпишитесь, поставьте лайк и, как говорится, всем ариведерчи. Впереди много чего будет интересного еще.